Са на не хочу запитати про справжню можливість спасіння людей під Іловайськом, тому що там, крім військових, знаходяться і журналісти, включно з нашим каналом. Ми сьогодні дзвонили туди, і нам розказав наш журналіст про те, що є загиблі за ніч зараз. З самого ранку почалися знову сильні обстріли, і поки що жодна допомога не не, не прийшла. Як ви думаєте, якщо цю допомогу нададуть, шанси вижити залишаються хорошими? Понимаете, ответ на этот вопрос предполагает четкие объяснения, какое количество патронов провизии воды есть у наших. Я не могу дать эти объяснения. Да, да, да. Эта информация есть у командования. Могу сказать одно. Все эти сказки, то, что мы слышали вчера в прямом эфире, где, я звонил по телефону бойцу, и он мне сказал, что все в порядке, это ложь. Я командир батальона. Я знаю ситуацию лучше. Там находятся другие командиры батальона, один из которых уже контужен, второй убит. Они знают эту ситуацию лучше. Мы готовы держаться хоть год, но если были бы коммуникации, снабжение и вывод раненых. Это не славян. Вспомните, как драпанули сепаратисты после того, когда перерезали последнюю коммуникацию в Славянске. Окружение. У нас не безразмерно ни физические силы, ни боекомплект. У нас безразмерно только желание защищать Родину. Так сохраните этих людей. Я вообще выступаю за то, чтобы ввести дополнительные силы, добить сепаратистов и взять этот город. Если нет, выведите наши войска. Это можно сделать очень быстро. И не слушайте лукавые объяснения, что, дескать, невозможно, потому что мы защищаем Мариуполь. Жопе быстрее шевелите, господа генералы, быстрее, как вы не привыкли. И все будет нормально. Перекидывайте быстрее войска от участка фронта. Меняйте офицеров, которые не способны. Меняйте неустойчивый личный состав. Это азы, преподающие в любом военном училище, в любом военной мемуаристике, А все остальное это сказки для белого бычка.